Здравствуйте, дорогие зрители! Меня зовут Мила. Недавно получила заказ на огромнейший рюкзак. Шить буду его из черных джинсов, одни из которых на флисе. И к тому же они немножко стрейчевые. Но все можно сделать статичным. Оставайтесь, пожалуйста, со мной, я покажу, как я все это сделала. Но работать я буду не одна, и шить рюкзаки буду тоже не одна. Вместе с прекраснейшими мастерами, которые есть на ютубе, Алла, Наташа и Аня. Ссылки на каналы девочек будут в описании под этим видео. В конце моего видео вас буду ждать 3 карточки с ссылками на видео девочек. Переходите на любую и наслаждайтесь. А я продолжаю работать. Подготовила джинсы, полностью все распорола и отгладила. Все детали, которые я буду использовать в шитье, приклеиваю на флизелин. Все до единой, чтобы все детали были статичные. У меня есть выкройка этого рюкзака, даю ее бесплатно. Хотите, пожалуйста, шейте. Ссылку на выкройку оставлю в описании под видео. Но конкретно выкройку именно этого рюкзака давать не буду, потому что она сделана из той выкройки, просто увеличена по спинке и по передней части детали на 20 сантиметров в длину. Ширину не трогала, только увеличила длину. Если хотите, пожалуйста, перестраивайте выкройку, как вам будет удобно. В этом видео хочу показать просто процесс работы, как сшить. Видео не для новичка, видео для мастера, который знает, где какая деталь. Просто нужно что-то освежить в памяти или посмотреть, как собрать такую модель рюкзака правильно, чтобы она была сшита качественно. У меня есть задумка в скором времени перемонтировать это видео в более длинное, либо 2 видео сделать. Как вам будет удобно. Если вы хотите получить подробный мастер-класс по пошиву этого рюкзака со всеми деталями, то, пожалуйста, напишите: Мила, давай, делай все подробно, будем смотреть. Если кому это не нужно, просто напишите: мне не нужно. Я посмотрю по статистике. Возможно, сделаю опрос в сообществе на канале YouTube, и мы проголосуем. Посмотрим. Этот рюкзак у меня 60 сантиметров по спинке в длину. Он очень длинный получается. Примеряла его на мужа, когда шила. У мужа рост 1,86 м, и он ему просто там вообще внизу попы там где-то висит, телепается. Но мне он чуть ли не по колено вообще, понятное дело, у меня 1,62 м. Но не переживайте за человека, который будет его носить. В основном этот рюкзак нужен донести пожитки до машины и потом там приехать на пикник куда-то и вынести его с машины, донести до места. То есть это не туристический какой-то рюкзак или за покупками ходить, где человек часами будет, знаете, убивать свою спину, плечи и осанку. Нет, это чисто вот накидать туда все и поставить в машину этот рюкзак. Я уже шила этому парню колбу для кальяна в прошлом году. Может быть, кто-то помнит ее. Если нет, не видели это видео, оставлю ссылку в описании. Это был и смех, и грех с этим пошивом. Посмотрите. И вот он попросил, чтобы эта сумка с кальяном входила в этот рюкзак, плюс там какая-то сменная обувь туда входила, какая-то баклажка с водой. Плюс еще маленький кармашек на основном кармане, который спереди объемный. Попросил еще один маленький кармашек сделать для пачек под табак. У кого есть кальян, тот понимает, о чем я. У нас нету, поэтому я далека от этого. Мне дали размеры, и я просто сделала по размеру. И все. И еще заказ был обговорен на голову белого льва. Сделала векторную графику аппликацию и стегала ее свободно-ходовой стежкой на машинке. Заодно потренировалась. Как всегда, мило заболталась. Еще хочу напомнить, обязательно сходите, пожалуйста, к девочкам. Это действительно очень хорошие мастера. Алла Кобец, Наташа, уральская кудесница, и Анечка. Это очень хорошие девочки, которые делают качественные работы. Не просто так, лишь бы тяп-ляп, а нет. Все продумано, все красиво и все достойно выглядит.
Когда в кадр попадает молния, которой я пользуюсь, и бегунки, многие спрашивают, где я покупаю. Девочки, живу на Украине, в городе Харькове. Покупаю на рынке оптом. Молнию беру мотком на ярды, 100 ярдов продается она. А бегунки, тоже оптом. Я не высылаю, не покупаю никому. Как-то пыталась наладить контакт между своими подписчиками и продавцом этой фурнитуры, но не захотели люди этим заниматься. В общем, не получилось у меня, чтобы вы могли заказывать напрямую у этого продавца для себя эти молнии и бегунки. Как сделать аппликацию векторная графика? В общем, заходите в интернет и вписываете в поисковик, например, векторная графика медведь или медведь векторная графика. Неважно, какое слово будет первое. Главное, что вы хотите, какой рисунок, название, там лев, кот, там цветок, ромашка и слова векторная графика обязательно. И выбираете картинки. Нажимаете картинки, все. И там уже вы смотрите, что вам нравится. Сохранили на компьютер себе, увеличили размер, который вас устраивает, приложили кальку и черным фломастером обвели. Все, на экране ничего не остается, если у вас там вообще не течет этот фломастер, конечно. Маркер хорошего качества возьмите и обведите просто вот так вот по экрану. Такую аппликацию можно сделать как с изнаночной стороны подложить какую-то ткань, так и сверху ее наложить, выкроить по вашей выкройке, которую вы приготовили, рисунок, наложить его сверху изделия и пристрочить. Какие-то места вырезать, которые должны быть контрастными. В чем прикол вот этой векторной графики? Она работает на негативе, получается, на контрасте. Черно-белый контраст не обязательно для этого брать. Вы можете взять какой-то однотонный контраст и даже цветной. То есть цветочек какую-то ткань, как подложку, да? Вот. Красиво смотрится очень цветная вот векторная графика. Например, фиолетовый с зеленым. Какой-то яркий цвет и, например, тусклый цвет. Вы понимаете. Попробуйте, вам понравится. Во-первых, очень быстрое оформление получается работы и красиво выглядит. И выглядит очень современно такая аппликация. Потому что векторная графика очень сейчас пользуется популярностью. На логотипах она очень часто встречается, в рекламе каких-то продуктов, каких-то изделий. Машин там, вот везде, вот где вы не посмотрите, вы можете обратить внимание, что присутствует векторная графика в оформлении рекламы либо бренда. Это очень хороший ход. На контрасте сработать, сделать какую-то картинку, получается круто. Далее я подготовила подкладки. У меня новая подкладочная ткань. Купила 2 цвета. Один вот такой и другой, по-моему, цвет морской волны называется. Как-нибудь покажу в видео эту подкладку, тоже очень красивая. Но заказчик выбрал вот эту. Очень классно. Качество обалденное у подкладки. Напомню, кто первый раз на канале. Подкладка у меня всегда плащевка, водоотталкивающая, потому что шью сумки и рюкзаки текстильные. И чтобы ничего не намокало, использую подкладку-плащевку. Сейчас лицевую часть спинки и подкладочную часть нужно соединить, либо наметать, либо строчкой на машинке. Но внизу оставляю место, чтобы у меня свободно туда вошла рука с изолоном. Изолон вкладываю уже в последнюю очередь после полной сборки изделия, чтобы мне легче было все это прошивать. Все мастера делают по-разному. Кто-то боится, что незакрепленный изолон будет там колдыбаться по всему рюкзаку, гулять. Никуда он не гуляет. Уже годами ношу свои рюкзаки, муж носит, заказчики мои носят.
Вся семья, сумки и рюкзаки, ничего никуда не убегает, изолон остается на месте. Хотите, закрепляйте. Тут как бы кто как любит, тот так и шьет. Готовая средняя часть рюкзака, молнии, дно и боковины. Деталь, которая цельнокроена одной боковины, внизу тоже со стороны спинки я не зашила. Место оставила, чтобы туда тоже вставить изолон. На дно буду вставлять двойной изолон, потому что рюкзак большой и хочу, чтобы было все там пообъемней и форму он держал получше. Теперь совмещаю центральные части деталей сверху и снизу и сметаю. Люблю все сметывать, чтобы мне удобно было все это под машинку запускать. Скалывать я не люблю, потому что я колюсь потом этими иголками. А прищепок вот этих мимишных таких малипусечных у меня нет. Все по старинке. Сметываем, девочки. Теперь проложила строчку и удалила наметку. В месте, где крепятся лямки, прострочила 3 раза прямой строчкой и сделала еще строчку зигзаг проложила. То место нужно укрепить. И прокладываю я строчку там, немножко отхожу побольше, чем на других деталях. То есть, если я тут прокладываю на ширину лапки, то в месте, где пришиты лямки, немножко отъезжаю, то есть еще на пол лапки, чтобы шов этот был потолще, пошире. После этого пришиваю обтачку, которой закрою срез. И получается, что на рюкзаке 2 строчки. Одна крепит между собой детали, вторая пришивает обтачку. Но можно еще проложить строчку, если вы не уверены. Но поверьте, этих 2 строчек хватает. Но после этого обшиваю точно так же переднюю часть рюкзака. Тоже по периметру проложила строчку, потом подкладываю обтачку и обтачку еще пришила. Далее вкладываю изолон на спинку и на деталь дна и боковины, вот эту цельнокроенную. И не забывайте, пожалуйста, что изолон выкраивается меньше, чем детали, по периметру на ширину шва. И плюс еще на толщину самого изолона. Просчитать это несложно. Например, лапка у вас там шов сантиметр вы делаете, и изолон он у вас 5. 1,5 сантиметра по периметру вы убираете. И тогда изолон ляжет хорошо в деталь. Для каких-то маленьких изделий, будь то пеналы, косметички, кошелечки, изолона обычно хватает 3 мм толщиной. Я шью большие рюкзаки, большие сумки и покупаю 5. Но есть вроде еще потолще изолон. И есть еще, недавно узнала от Аллы Кобец, изолон клеевой. Тоже продается в строительном магазине. И я скоро за ним пойду. Хочу его попробовать. Если кто-то из вас пробовал, тоже, пожалуйста, напишите свои комментарии, понравилось вам с ним шить или нет. Мне осталось закрыть швы обтачками, подгибаю эти полосочки ткани вовнутрь и пришиваю вручную. Потому что уже там изолон, и под машинку все это толкать мне крайне неудобно. Мне легче все это вручную пришить. После этого пойду снимать обзор рюкзака на улицу. С заказчиком снять обзор, к сожалению, не получится, потому что у него на носу свадьба, и он очень занят со своей невестой, приготовлениями последними. Поэтому обзор буду снимать со своей прекрасной дочерью. Я желаю вам всего самого прекрасного в этой жизни и желаю вам пользоваться своими руками. Поверьте, они очень многое умеют делать. Всех люблю, всех целую и всем пока. И, пожалуйста, перейдите на каналы девочек.